Всем привет, подписчики! Сегодня я буду снимать видео про игру Schoolboy Run. Да ладно, не Schoolboy. Метель. Сначала мы должны нажать игру. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться Не домой будем ночью. медлить. Я уже немножко знаю, как проехать и как что-то забуду сделать. Нужно выбираться отсюда. Согласен. Черт! Что это за шум? И какой? А? Так. Он идет проверять. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Так. Видимо, показалось. Так, что нам делать? Ну как, что это открыть, это взять, это закрыть, это приклеить, это включить, это... Наконец-то мы это взяли. Так, пароль у нас был. У нас тут пароль был 0 2. Пароль 02 0216. 0216 у нас пароль был. Стоп, это нам открыть надо. Так. Вы узнали, это специальная автомобильная пленка, которая не боится мойки, не задираясь при опускании стекол и не выгорает, а заказать можно на наклейке это виниловая наклейка. Нет. Что это за шум? Вы узнали, это специальная Так. автомобильная пленка, которая не боится мойки. Так, погоди-ка. Я играю в наушниках. Что-то здесь не так. Ну, AirPods. Видимо, показалось. Как всегда, забываю открыть сначала ее. И куда я пошел? Так. Тут-то у нас ничего, значит. Тут-то тоже может что-то. Болта. Мне бы вот это... Мне вот догадаться, куда потом рычаг вставлять. Что мне делать? Так. У нас тут кирка. У меня есть еще один вопрос. Так. Можно носить, но не надо. Можно и галоши носить. Давай галоши. Вот это вот так делаем.
Стоп. А у тебя все нормально. Твою же мать! Кто это там шумит? Никто. Так, быстро, быстро. У меня есть потом вторая попытка. Блин. Все равно меня поймают. Он как этот будет. Маленький мух, блин. Не, они красивые. А? Что он сделал? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все не так. Видимо, показалось. Что это только что было? Чего у них такой нос длинный? Я сделал только что что-то невероятное. Что мне делать? Куда мне вставить рычаг? А вон, у тебя посмотри. Она едет. Ничего не понимаю. Да уж, я почти прошел игру, но я совсем забыл про ток. Носите, пока.